здравствуйте. В эфире «Актуально». Как всегда, в это время обсуждаем главные политические вопросы страны. Сегодня будем говорить с политологом Владиславом Зевединским. Говорим о неспокойном Востоке. Может быть, еще раз подведем итоги год президентства Петра Порошенко. Возможно, Минск-3, исходя из ситуации, которая сложилась. Итак, если по порядку. Вот год Петра Порошенко Он является президентом украины и сам он отметил из своих основных достижений то что проект новороссия провалился вот согласны ли вы с этими какие у вас есть в принципе комментарии откомментировано уже очень много ждем от вас добрый вечер для начала стоит обобщить вообще в Год президентства в должности Петра Порошенко и стоит безусловно отметить его основные достижения и его основные невыполненные обещания это важно с точки зрения того, чтобы объяснить вообще способность и неспособность дальнейшие обещания, которые сейчас происходят, выполнить на практике, для того чтобы зритель и народ в в частности, знал, что, чего стоит ожидать. Ведь мы все живем ожиданиями и вынуждены от чего-то отталкиваться. Если подводить итоги, то при всей той критике, которая, безусловно, имеет место и... Недовольство населения от э, отсутствия результата, который был обещан на который надеялся нас, народ и население э, важно безусловно сказать, что и год тому назад и сейчас я честно говоря не вижу лучшего кандидата при всей критике э, господина президента. Это во-первых. Во-вторых, если честно, я как гражданин год тому назад принимая участие в выборах и всячески э, пытаясь повысить явку непосредственно какими-то самыми простыми действиями, мотивировался тем, что э, в... Государство построено на определенных институтах власти, и у нас из-за э, института власти президентства, то есть институт президентства, который пошатнулся благодаря Януковичу, его бегству, позволил нашему внешнему теперь уж врагу, мы можем год спустя это точно констатировать, получить те преференции, с которыми мы сейчас пытаемся бороться, за которые мы можем критиковать президента, что он их не выполнил. Поэтому любая должность, и вернее любой человек, который способствовал бы развитию Украины, занял бы должность президента на тот момент, было бы лучше чем неопределенность, которая разрушала нашу страну и позволяла э, организованным сторонам конфликта, в данном случае Российской Федерации, проводить ранее запланированные полномасштабные, широкомасштабные действия. Безусловно, То есть вы не видите альтернативы. Да? Вы э, на, тот не видели. на тот момент я руководствовался самыми основоположными вещами, что э, у нас президент должен быть. И при всей моей критике, которая существует у нашего народа господина Януковича, если бы он не знаю, на тот момент остался и не позволил бы э, произойти тому, что произошло, возможно, это было бы даже меньшее зло, которое есть сейчас. Э, далее мы могли бы дать объективную оценку его действиям и были бы им могли бы быть судебные процессы, но это, наверное, все равно лучший сценарий, чем то, что мы имеем состоянием через год с немногим после бегства Януковича. Поэтому говорить, что этого уже достаточно, этим самым оправдывать неспособность президента, безусловно, ни я, никто остальное не посмеет. Но в целом и год тому назад я сознательно делал свой выбор, и сейчас, если честно, в случае Представим себе неспособности президента выполнять свои полномочия, его желание покинуть пост, я все равно не вижу более разумной альтернативы для того человека, который бы реально а, изменил ситуацию. Все, что мы можем сейчас делать и должны делать, это указывать нынешние власти на э, их обещ... невыполненные обещания и требовать их выполнения, то есть всячески контролировать. У нас существенно возрос за последние десятилетия институт общественного контроля, э, вот то, о чем мы говорим, э, гражданское общество, трансформация все равно происходит, оно еще далеко не зрело. Оно еще не сформировано, у нас нет денег. Рычагов влияния угу. на власть. Но тем не менее, все-таки процесс идет, и гражданское общество развивается. Тому подтверждение недавние последние события, когда Зорин Шкиряк под воздействием все-таки средств массовой информации да, общественности покинул, покинул, пост. покинул пост, действия Ершова на должности начальника АГИ, который угу. тоже угу. под действием фактически общественности покинул пост, это те мелкие примеры того, как общество давит на, на власть. Инструменты нужно подбирать и нужно их всячески использовать для того, чтобы напоминать власти, где она находится. И тем самым мы будем проводить не только сверху вниз государственную, но и снизу вверх трансформацию в сторону правового государства. Тогда, когда закон или некие правила должны быть выше конкретных персон на тех или иных должностях. Если все-таки более конкретно обсудить этот год, безусловно, есть успехи. У нас в стране нет лучшего, наверное, и не было лучшего дипломата на международном уровне. И скажем, дипломатическую... Борьбу за э, отстаивание интереса Украины все-таки господин президент выиграл за последний год. И мы имеем позитивные для себя результаты. А если э, на секунду уйти и обобщить вообще все, что происходит, мы в состоянии на сейчас все-таки есть разменные монеты в большой геополитической игре. И наша роль вернее, роль президента в этой геополитической игре, очень важна. И он с этой ролью все-таки справляется. Далее из плюсов хотел бы отметить то, что получен все-таки э, транш МВФ и существует mm -hmm. программа по дальнейшим получениям все-таки усилилась и развивается армия численно. Возможно, не так, как того требует обстоятельства, но все-таки И имидж и есть. армии нужно тоже признать. Безусловно, безусловно. И, ну, то есть есть много плюсов, но на самом деле больше общество интересует, когда наконец-то будет предельный минус. По факту мы можем констатировать, что все-таки процесс реформирования государства проходит очень вяло и медленно. Ну, первых прошел только год, нужно еще раз отметить. Это то нужно есть... просто отметить для зрителя, скорее, да, для населения. Да. То есть население должно понимать, есть что... Есть еще время для выполнения, но еще... Еще тем не менее, и не стоит забывать о том, что эффективность власти, непосредственно законодательно, на которую президент имеет влияние, так как его политическая сила является главной mm -hmm. в коалиции, очень происходит вяло, и иногда обстоятельства требуют быстрых и эффективных решений. А они размываются как во времени, так и в определениях, так и в понятии, того, почему ради чего, владислав? Чему это делать а? почему владислав это человеческий фактор может быть действительно еще не готовы не привыкли не знают как Вы вот знаете, есть старые схемы которые много лет зарождались оттачивались и так далее власть, и сложно власть и скажем люди которые принимают в ней участие это определенная система система сейчас должна быть изменена этого требует народ, этого требовала революция достоинства, этого ожидает народ. Но система всячески борется за собственное выживание. Во-первых, схемы прорабатывались очень долго, и, угу. и замена непосредственно лиц или численного состава Верховного Совета схемы не рушит. Во-вторых и мы должны понимать, что система будет трансформироваться под обстоятельства для того, чтобы выжить. Поэтому, если перейти от таких теоретических фраз к конкретным, люди, безусловно, попадая в определенную систему, иногда не способны поменять все. Есть единицы э, лиц в нашей стране, и вот об этом стоит говорить, и их прежде всего критиковать, но при этом давая возможность им работать, которые эту систему могут, если не поломать или изменить в части, то, по крайней мере, трансформировать. Но для этого нужна, знаете, зрелость всего политикума. То есть у нас как общество еще отчасти незрело, mm -hmm. то, о чем я ранее упоминал по поводу формирования гражданского общества, так и политику. Почему? Потому что мы мыслим, э, в принципе, ничего не поменялось, я этот тезис когда-то назвал еще лет 10 тому назад, мы мыслим каденциями. То есть мы мыслим от выборов до выборов, за которые мы должны э, реализовать себя как политики, если если речь идет о политиках, за которые мы должны укрепить свой бизнес, если он есть, если ради этого человек избирался во власть. И, ну, то есть, понимаете, мы ну, люди тоже, они не хотят ничего брать на себя, они всегда да, безусловно, ждут. Безусловно, это большая проблема нашего общества, я думаю, сегодня мы еще об этом э, вспомним. Я хотел бы просто закончить мысль о недостатках, безусловно, вялой реформы, проводимой президентом. Мы... А они проводятся президентами или это все-таки прерогатива Кабмина? И те... Ну, уколы, которые э, летят в адрес э, премьер-министра, они справедливы. Или это также справедливо и по отношению к президенту? У нас ведь э, парламентская президентская республика. То есть президент представляет имидж страны, как вы уже сказали, он справляется отлично. Да? Ну, Нет, хорошо. я лишь сказал о позитивных качествах, uh -huh. а еще о негативных не успел вспоминать. Но касательно вашего вопроса, ответ следующий. Кабинет министров это высоч... высший закон... исполнительный орган власти в стране, безусловно, за выполнение тех или иных э, ну, процессов к, к, ответственность безусловно кабинет министров. Но тем не менее у нас же э, не единолично руководит премьер У Во-первых, Во еще все-таки трансформация по взаимоотношениям властным, в том числе угу. между президентской, парламентской, парламентской, президентской не произошло. Так или иначе президент имеет очень большое влияние на народ, на общество, на Верховный Совет и на кабинет министров в частности. И поэтому с этой ролью или эти функции, которые имеются у президента, он бы мог использовать более эффективно. Но это приведет к внутреннему конфликту в коалиции и, и союзу Порошенко с Яценюком. Даст ли это больше позитивных результатов, если они проявят в процессе конфликта? какую-то, я не знаю, высшую профессиональные какие-то свои навыки и смогут воплотить и, самое главное, обеспечить результат, тогда этот конфликт может пойти на пользу. Но у нас не умеют ругаться, у нас не умеют скрывать конфликты, у нас все это происходит публично, это действует на... то есть работает против имиджа Украины, это сильно подшатывает в веру нашу вообще в политиков и в вообще в то, что они на что-то способны. И поэтому, безусловно, президент и премьер-министр имеют те полномочия и должны на себя брать ответственность, угу. показывать пример обществу, когда мы уже говорили о том, что общество тоже не хочет брать на себя ответственность, о том, как и что можно делать. И кроме реформ тоже можно коснуться децентрализации той же власти. Это угу. сложный длительный процесс. Об этом стоит говорить э, населению. Но кроме того, что стоит говорить, стоит что-то делать. То есть это должен быть намеренный такой, знаете, план выполнения действий, который должен быть один, он должен быть кем-то определен, с четко установленными сроками, как сейчас модно говорить, дедлайн, то есть по каждому решению, и с четким э, всенародным оповещением о результатах проделанной работы. С констатацией просчетов, с э, пускай не популярными, непопулярными увольнениями людей, которые не справились с своими задачами, и с подбором на уже новых, желательно новых э, э, схемах новых руководителей, которые бы могли справиться. Ведь все-таки очень большая загвоздка в эффективности нашей власти состоит не только у высшего или низшего руководства, а это люди среднего, среднего руководящего уровня в государстве. То есть мы говорим о том, что вполне вероятно, руководители или заместители Генерального штаба вооруженных сил могли бы своей эффективностью и профессионализмом все-таки способствовать более эффективному, проведению военных действий на Востоке, нежели то, происходит сейчас. Тут в ответе не может быть исключительно министр обороны, хотя, безусловно, и его это компетенция. С другой стороны, и не может быть ответственный там, рядовой солдат, который выполняет. То есть это система взаимоотношений, над которой стоит работать. И стоит работать э -э, весьма много и эффективно. Кстати, вот креатуры вы упомянули, президента, в частности, да, будем говорить откровенно, называют одно из слабых мест президента, то, что он, ну, не способен, допустим, если... Э общество недовольно работой кого-либо уволить. Это правильно или нет? Или отчасти все-таки правильно, потому что, возможно, общество не всегда четко разбирается. Ну, возьмем, например, фигуру главы Нацбанка, да, не фигуру, личность а главы Нацбанка Ну, Валерию вы коснулись, вы коснулись ну, вот сразу например, да. нескольких вопросов. Их просто стоит разделить. Первое. Недовольство, предположим, госпожи Гонтаревой и реально экономический спад, который привел к падению нацвалюты, немножко разная вещь. Поэтому стоит разделять эти моменты. Есть, безусловно, непрофессионализм. Это мягко говоря. Потому что это можно констатировать госпожи Гонтаревой на своей должности. А есть конкретные те вещи, которые в принципе, возможно, требуют вмешательства Генеральной прокуратуры или Службы безопасности для того, чтобы расследовать некие моменты в работе Национального банка, непосредственно госпожи Гонтрева на этой должности. И э, пускай эта работа проводится. Ничего плохого в том, чтобы проверять высшие должностные лица. Ну почему и... вот она не проводится? Почему на это не могут пойти? Вот потому что это, это, вот это, это меняет в слову... вину власти. Да? Это к слову о той системе, которая сейчас сопротивляется, которая прикрывает, э, э, ну, то есть люди прикрывают друг друга. И на этом была построена вообще вся коррупционная составляющая руководства нашей страны долгие годы. И с этой схемой никто не боролся, а лишь пытались использовать ее для себя, для собственной реализации собственных интересов. И очень важно тут понимать, что действительно вот эти вещи будут индикаторами вообще для для народа, для государства. Эффективности власти. Потому что сейчас мы уже вошли в эру во всех сферах, когда актуальность э, знаний, предположим, намного важнее, чем их объем. Точно так же, как эффективность намного более важный индикатор, угу. нежели все остальные предполагаемые плюсы или минусы там, не знаю, любого руководителя. В данном случае можно вспомнить даже Саакашвили. Сейчас происходит дискуссия о его назначении в Одессу. Да, то есть да, бывший президент Грузии, который э, даже был э, ну, под под следствием, скажем так, в своей стране, обвинен в неких преступлениях, сейчас является губернатором Одессы. Но тем не менее мы можем говорить, что самый правильный вариант, как мне кажется, в оценках его способностей, это будет его результат это самое важное потому что сейчас по результатам способны судить вообще обо всем ну то есть мы, мы живем в ожидании того когда что-то изменится в лучшую сторону хорошо вот мы придерживаемся возможно какой-то и демократических шагов мы вынуждены я имею в виду украину украинская власть да, придерживаться этих шагов потому что есть давление запада есть те формы существования западные которым ну, мы уже должны равняться ну, потому что можно пойти более резким путем. Ну, это я имею в виду даже в борьбе с какими-то оппонентами власти, правда или нет? Безусловно, но когда... власть не идет на это, собственно. Вы понимаете, когда мы пытаемся взять пример с Европы, мы должны не забывать, что там существует правовое общество и государство. Это тогда, когда закон, по крайней мере, ну, делаются все попытки, эта система поддерживается всячески закон превыше тех или иных должностных лиц. Поэтому, руководствуясь благом страны, они способны достичь большего, и это может ну, может проявиться в любых абсолютно моментах. Предположим, если объединить этот вопрос с предыдущим о эффективности подбора кадров в компетенции президента, то правильность подбора тех или иных кадров, позволяет рассчитывать на то, что ту или иную должность займет более профессиональный человек, который руководствуется э, действительно правильными принципами и ставит себе нужные цели, и самое главное способен это реализовать. Поэтому в Европе все-таки существует другая система подбора кадров, взаимоотношений внутри. Сейчас, э, отвечая еще частично на предыдущий вопрос, мы не можем, к сожалению, э, не упрекнуть президента в том, что все-таки подбирается по какому-то личному принципу те или иные люди. Э, Люди. можно называть там много имен они в принципе известны об этом много обсуждалось все-таки понимаете все равно кого президент назначает на главу администрации президента или мини министром обороны важно что этот министр обороны способен э, сделать. сделать и причем э, понимаете причин почему не удалось это сделать будет всегда достаточно но тем не менее мы вынуждены сейчас в принципе весь народ живет не благодаря а вопреки то есть вопреки обстоятельствам мы не теряем веру мы не теряем бодрость духа, мы пытаемся смотреть завтрашний день с оптимизмом, и мы все-таки идем во времени, шагая в, с расчетом на то, что когда-либо это изменится, и все будет хорошо. Вот не благодаря вопреки обеспечить результат, это и есть самый главный индикатор профессионализма. И если от, от результата, от конечного пункта во, во всем процессе, работы того или иного должностного лица отталкиваться, тогда мне все равно, как будут звать и как будет выглядеть следующий ну, министр слава, обороны или конечно. любой другой чиновник. Поэтому Саакашвили я ничего абсолютно против не имею, я лишь за то, чтобы всячески пристально следить за его работой и где-то не позволить ему опять кумовство проявить, как это было еще при Ющенке, как это очень часто сейчас есть при, при Порошенко, но с другой стороны помочь ему реализовать то, ради чего он туда назначался. Хочу лишь отметить, что саакашвили чудесно понимает, что такое россия, что такое лоббизм. И Россия успешно умеет использовать все инструменты для реализации своих интересов. Интерес сейчас России один – это расшатывание экономической ситуации, просто расшатывание нашей страны во все возможные стороны для того, чтобы дестабилизировать все все то хорошее, что у нас сейчас работает и позволяет стране сейчас. Да, жить и акцентировать внимание только на плохом расшатывая. Саакашвили это хорошо это, знает, поэтому в нашей стране не так уж и много людей, которые не способны с одной стороны податься на какие-то соблазны. Gracias. <coughs> экономические угу. или Одесса Это большой портовой город и большой центр в Украине торговых связей. Не подастся, это сложный город. Это очень сложный коррумпированный город коррумпированный город. Это система взаимоотношений, которая в Одессе процветает намного больше, чем да. в Украине в целом. Да. Это, это по очень многим вопросам. В нашей стране не так много людей, которые готовы с этим справиться. Сакашвили, во-первых, опыт имеет борьбы с подобными вещами в Грузии. Во-вторых, сама популярность, его статус и его роль ранее президента будет определять многое. И если все-таки ему удастся воплотить хотя бы, не знаю, пятую э, часть того, что намечено, это уже будет большой успех, или хотя бы не позволить дальнейшему процветанию угу. или ну, коррупционных схем и, и не позволить расшатывать этот город. Ведь это очень важный момент. Если удастся каким-либо образом пошатнуть Одессу, увеличить э, э, сепаратное настроение в этом городе, то мы можем дождаться многих проблем уже тогда. Защита Мариуполя не будет да. казаться такой да. уж основной задачей в оборонной э, от, ну, в оборонной моментах нашей схеме, страны. Да. И тут очень важно. Что касается проекта Новороссии, вот вы упомянули. Да, вот вернемся, да, к первому вопросу. И будет ли Минск-3, возможно, в связи с этим, и что дальше делать? Проект Новороссия не является заслугой непосредственно президента. Это скорее неспособность атакующей в данном случае Российской Федерации страны воплотить этот проект в жизнь. Но наибольшая заслуга это нашего безусловно народа, потому что именно ну, активная политика, активные действия проукраинские нашего населения, готовность жертвовать чем-то во благо страны, мы говорим от того, чтобы молчаливо терпеть все то, что в стране происходит, и не свергать каждый год власть, если мы уже говорим о о годе президентства, заканчивая тем, что лучшие из лучших нашей страны свои жизни отдают на фронте для того, чтобы защитить территорию этой страны. Вот, вот собственно, народа и заслуга — это неудавшийся проект Новороссия. Хотя мы все больше и больше об этом говорим, знаете, мы как зондируем вроде бы почву. Он действительно закончился или нет? Тем, создавая, да, тем действительно самым создавая... Тем, или тем нет, самым создавая в медиапространстве и в умах населения вопрос, ну, как бы, все уже можно вздохнуть, вздохнуть легче свободно. танков под Киевом не будет никто не будет я не знаю бомбить центральные области страны или все-таки что-то еще Путину в голову может сбрести и тут очень интересно уже исследование европейских политиков потому что в вопросе продолжения или прекращения санкций в вопросе усугубления экономического давления на Россию или нет даже в вопросе отмены чемпионата мира по футболу в России Европа руководствуется аналитическими, скажем так, справками о возможном сценарии развития событий в международных отношениях Российской Федерации. И как с любым тоталитарным или авторитарным руководителем, просчитать очень невозможно. Потому что в силу вступает не логика, а эмоции, а амбиции и все остальное. Безусловно, вот все эти марши, которые делает Российская Федерация на границах с странами угу. НАТО, военные, имеют в виду, марши, самолеты, которые пересекают границы, и списки неугодных, которые Российская Федерация совсем недавно огласила, это все с ее стороны идет зондирование Европы. Европе очень тяжело, потому что она в целом, мы говорим, безусловно, о политикуме европейском, она в целом, безусловно, логи, действует логично и прагматично. Логика и прагматизм принятия решений заставляют просчитывать своего оппонента. И сейчас мне вот очень радостно от того, что осознавая за счет чего Российская Федерация держит на поводу отчасти Европы, мы говорим о газе, мы говорим о торгово-экономических угу. связях, Европа медленно и уверенно, прагматично подходя к вопросу и неспособности просчитать российского президента, работает в направлении того, чтобы вот этой удавки отчасти лишиться, избавиться. избавиться. И мне кажется, что что, как и во многих вопросах, они достигнут успеха, я просто не могу назвать сроки. И вы понимаете, как в любом, не знаю, в бизнесе, так и в политике, иногда очень часто соотношение возможностей по отношению к рискам. Риски ведения каких-либо отношений с нынешним российским руководством крайне высоки. Поэтому сейчас и Франция отказалась продавать Мистрали и дальнейшим сотрудничать. И очень много, много таких вещей, которые, безусловно, сейчас все упомянуть, будет невозможно. Под воздействием этого риски ведения каких-либо взаимоотношений с Российской Федерацией очень велики. Вполне вероятно, что все-таки чемпионат в России по футболу останется, потому что он не имеет каких-либо дальнейших последствий для взаимоотношений ну, да. стран и на мировой арене ключевой роли не, не сыграет. Не играю, это да. скорее роль статусная. А вот введение каких-либо торгово-экономических связей нам и средствам массовой информации стоит следить за тем, как Европа будет действовать и далее понимать, на что может рассчитывать Украина в этой да, большой вот игре. вот вопрос у нас осталось на минутка. коротко. На что, а, что касается Минска-3, я считаю, что его проведение нецелесообразно, но наше руководство видит это как очередная констатация того, что мы избрали линию мира, и мы ее угу. воплощаем. А Российская Федерация и далее продолжает обманывать собственный народ и весь мир, и вести с Российской Федерацией какие-либо договоры о выполнении невозможно. Если результатом Минск-3 будет хотя бы какое-либо продолжение вот этой мирной линии, ее воплощение в жизнь, это уже будет успех. Хотя, безусловно, завышенные, само, вернее, завышенные ожидания от этого мероприятия могут сыграть негативную роль, и нашему зрителю и нашему народу не стоит рассчитывать на какое-то быстрое решение этого вопроса. Просто это некий имиджевый посыл и информационный посыл и это для Запада. Это очередная констатация, констатация неспособности не, не, не России выполнять свои обязательства. Что э, потом при принятии решения предположим, продолжения санкций может сыграть ключевую роль в сторону их продолжения или, или увеличения. Или увеличения. Э, э, констатируя то, или что уменьшение. Российская Федерация не собирается выполнять свои обязательства, врет всему миру, пытаясь, ну то есть ведя себя как будто бы мы все можем, мы все знаем, мы умнее или хитрее всех. Европа это, думаю, не простит, что сыграет на руку нам. Так уж сложилось, что наше благосостояние лежит в ослаблении Российской Федерации по всем отраслям, по всем фронтам. Спасибо большое, Владислав, что были в нашей студии. Спасибо, Спасибо за интересную беседу. Напомню, у нас в гостях был политолог Владислав Дивиденский. Это была программа ⁇ Актуально ⁇ Оставайтесь на УТР, увидимся.